Всем привет! Осуществляем ремонт тормозных АБС кранов. Вот. Занимаюсь ремонтом давно. Модуляторов, управление тормозами прицепа. Вот. Это в основном на бочках. Такие вот управление тормозами передней оси, так называемые. Да много, в принципе, какие краны перебираю, ремонтирую, реставрирую. Кому интересно, пишите, подскажу, добавляйтесь, подписывайтесь. Буду стараться заливать очень много интересных видео. Самые там банальные поломки. Вот. И способы быстрого устранения.